Здорово, народ. Mazda Премис приехала в земляк по причине стыка в передней подвески. Заменили втулки стабилизатора. Вот они обе новые уже стоят. Приспускали подрамник, иначе их не поменять. Доступа нет. Замена правого переднего кулака. Где-то меняли там. До этого сломали ему ухо, который зажимает шаровую опору. Вот он, видно, давно уже так ездит, заживешь. Блестящие следы говорят о том, что палец гулял туда-сюда, вверх-вниз. Вот. Давно уже так ездит. Все, нашли бэушный поворотный кулак. Собираем. Такая Mazda Премис. Всем салам алейкум.